В ефірі новини міста Жовтіводи. На другому пленарному засіданні сесії міськради йшла мова про оренду майна Жовтоводськ тепломережі. Депутати довго та бурхливо обговорювали, віддавати чи не віддавати в оренду будівлю головного корпусу ТЕЦ, яка вже багато років знаходиться в аварійному стані, а тепломережі несуть великі збитки. Орендарі компанія Енергопрогрес обіцяють будівлю відремонтувати. Мовляв, поки що їм ніде працювати та втілювати в життя обіцяні плани. А плани свого часу були великі: альтернативні види палива та дешеве опалення. Як ви знаєте, в 2012 році частина оборудовання КПЖЛТО Степлосіть була здана в оренду, а перед цим було прийнято рішення по реорганізації КП КПЖЛТО Сіть, в якому прописано в принципі. И обеспечение работы коммунального предприятия, создание целостного имущественного комплекса на базе водогрейной и котельной, восстановление этой водогрейной и котельной. Одновременно уже в 2011 году мной и депутатами прогнозировалась такая ситуация с газом, что цена газа будет расти в любом случае однозначно. И проблема в том, что у нас в городе нет больше резервного топлива, кроме газа. Она будет стоять в ближайшие годы очень остро, что мы, в принципе, сейчас и имеем. У нас масса оборудования, которое не нужна для предприятия, для выработки тепловой энергии и обеспечения потребностей города в том виде, в котором мы сейчас mm -hmm. есть. И плюс у нас проблема с налогами, у нас проблема с нафтогазом, потому что население должно 30 миллионов. Нам и мы такую же сумму 30 миллионов должны на нафтогазу. Орендаторы взяли имущество, которое находится внутри главного корпуса не может на а, нем работать, потому что договора о аренды самого помещения. А, я их не допускаю в этот корпус, потому что он находится на балансе у меня. Если там произойдет с кем-то несчастный случай, я несу прямую ответственность. Предприятие по сейчас 120 тысяч в месяц получает арендной платы за оборудование, которое находится внутри главного корпуса. Не работает, его нужно еще отремонтировать и запустить для того, чтобы оно вырабатывало тепловую энергию. И арендатор в конце концов уже Два роки пройшло, не отримав ні копійки і прибулі. Тоді рішення про передачу в оренду обладнання ТЕЦ приймали депутати міської ради, але тепер, вже другий рік поспіль, вони не поспішають віддавати тим же інвесторам будівлю головного корпусу. І міська влада, і керівництво тепломереж намагаються переконати депутатів у тому, що без інвестицій опалювати місто взимку буде неможливо. Історія тому, що ми дуже Сложно перезимовали э, эту зиму, всем известно. Мы э, знаем негодование людей, которые э, э, желтоводцев. Э, при том, что мы, у нас было ограничение по газу на 30%, сейчас прошло распоряжение еще на 30% от прошлогоднего лимита снизить. То есть, э, в принципе, мы стоим перед той дилеммой, что. Э, что Будет сложно нам следующую зиму зимовать. А еще будет сложнее зимовать еще следующей зиму. Почему? Потому что та программа, которая проводится в государстве и приведение к альтернативному видам топлива. У нас она в городе начата еще в 2012 году, но из-за того, что мы поступаем следующим образом. То есть мы оборудование передали в аренду, а то корпус, который находится в аварийном состоянии и который инвестор готов отремонтировать, и сделать и все-таки внедрить хотя бы поэтапно поэтапно и перевести нам возможность получать нижней себестоимость гигакалорию, мы об этом не думаем. Перспективы инвестпрограммы, которые сейчас планируются нашим государством, в учете установки приборов учетов на домах и все остальное, это должно было быть заложено в себестоимость продукции. И по предварительным подсчетам в перспективе один квадратный метр площади желтовозка будет обходиться порядка 30 гривен. Та депутати не зійшлися думками у питанні щодо оціночної вартості будівлі. Їм пропонувався звіт про проведену оцінку головного корпусу. Проте частина депутатів засумнівалася в її об'єктивності. Наша комісія по оцінці рекомендувала зняти випробувати з розсмотрів зараз і розсмотрети його на підступному пленарному засіданні, пленарі, ну червоної сесії і так далі. После того, когда будет сделана дополнительная рецензия на эту оценку. Прошел год, как мы этот вопрос пропады, как бы, изучаем и так далее и тому подобное. Специалистам в том лицеи Анатолию лице Алексеевичу Безпятову в течение года можно было прекрасно за депутатский запрос за этот вопрос, потому что он же как является членом бюджетной комиссии, зная, что у нас не сейчас бюджета, мы принимаем политические решения для того, чтобы наш город не остановился, что-то мог работать, что-то создавать, и чтобы у нас за долги по налогам не забрали то имущество, которое на сегодняшний момент существует. Тут, конечно, Николай Васильевич оригинально выразился, что я как специалист должен был что-то делать. С другой стороны, я как депутат, по его должен принимать политические решения. Так, от якої оцінчик, дав свої заключення год назад по цьому поводу і висловленної власть она поступила 16 серпня 14 року була создана комісія по вот этим вот договорам відстеження вносить зміни і так далі. Комісія три рази зібралася в эту комісію, входять много людей і. В том числе и вы, если помните, мы сделали высновки свои. Эти высновки просто детоканули. И, грубо говоря, после вот этого серпня 2014 року все остановилось и ничего не делать. И только за день, за два до сессии, вот, которая была, которая сейчас идет, опять выносится этот вопрос э, на обсуждение и тому подобное. Потому что у нас так делается? Мы начинаем, два раза сделали и забыли несколько лет назад говорил всем, что по поводу Южного радиозавода, к сожалению, он у нас был не в коммунальной собственности, в государственной собственности, не имея определенных, конечно, полномочий для распоряжения данным майном. Но если бы этот э, завод э, сдали за одну гривну на 50 лет в аренду там, китайцам или корейцам или кому угодно, туркам, германцам или американцам, в городе было бы гораздо лучше, чем сейчас. Пускай будет там одна гривня на 49 лет за все имущество. Мы платили по налоги городской бюджет. Тут мы сейчас делаем примерно то же самое. Мы год уже протягиваем передачу этого майна в главного форума. Все наши с 2011 года планы по внедрению альтернативных видов топлива, Получение резервных источников тепловой энергии, получение резервных источников электричества откладывается на неопределенный уровень. Я лично не хочу второго просто С в городе Желтой воды. И если к нам обращается Громадская Рада, каждому депутату дает листа, чтобы мы разглянули и вдумались, какие там есть порушения, то мы, как депутаты, должны все это проанализировать, а не протолкать быстро паровозом, чтобы это у нас прошло и было на все хорошо. И если у депутата без пятого есть вопросы по оценке, мы тоже также же должны вникнуть все суть дела. И если 5 миллионов этот корпус, там, примерно там, оценивается, то может быть он действительно занижен. Если депутат без пятый просит провести эту экспертизу, давайте. Мы сейчас говорим о оценке. Объективна она или не объективна? Ну Есть рецензиаты да, сертифицированные, есть, есть оценщики сертифицированные, которые провели оценку. Ну, комментировать ее ну, я думаю, сложно. Почему? Потому что этим занимаются специалисты, да? То есть имеют, имеющие на это законные основания. Так же само, как и в части оценочной работы, так и в части рецензирования. Вот. Были проведены рецензионные это, рецензии, соответствуют тому, что нарушений рецензиат не обнаружил. Поэтому Якщо ми думаємо прагматично, так, і намагаємося думати о людях, о том, чтобы в нас в місті щось почало змінюватися, то виходить, що одним одним шагом ми як би і хотімо, а другим шагом ми тормозим. Врешті-решт було вирішено, що профільна депутатська комісія ще раз перевірить достовірність проведеної оцінки. лишь после этого можно будет говорить про укладання договору договора с Питання Питание это в любом случае будет рассматриваться, потому что вопрос нужно решать и искать новые источники энергоносителей. Мы обязаны. На газе просто город мы прошлый сезон продержали, отказались над комиссией повышать тариф На тарифы решение прийнято комиссии принято, проиндексирована стоимость на газ на рост газовой составляющей, и тарифы будут уже порядка 15 гривень. Отже, майбутню долю головного корпусу ТЕЦ мають вирішити незабаром на наступній сесії міської ради.